Люди, которые нарушают ночную тишину припевами своего храпа, как правило, сами его не замечают. А вот тем, кто ощущает на себе все прелести ночных песен, обычно не до сна. Можно хоть толкать, хоть переворачивать храпуна, все будет напрасно, если за этой ночной особенностью организма скрывается серьезный недуг. Причин храпа очень много причин. В том числе это лишний вес, конечно, анатомическое строение шеи и головы, может быть сахарный диабет, патология лор-органов. Когда человек лежит на спине, его язык немного отодвигается вниз по глотке и придавливает дыхательные пути, которые при этом суживаются. Воздух застревает в глотке и начинает вибрировать, создавая характерные звуки. Безобидный на первый взгляд храп может спровоцировать возникновение хронической мигрени, но самое опасное – храп может привести к остановке дыхания во сне. Поэтому за решением проблемы необходимо обратиться к доктору, который проведет обследование и назначит соответствующее лечение. Если есть лор-патология, в первую очередь надо ее устранять. В основном это происходит оперативным путем, если перегородка искривлена. Тут делается септопластику, то есть операция по впрямлению перегородки носа. Это, во-первых, если это зависит, то есть связано с миндалинами или с мягким небом, тут делается с помощью аппарата Цилона, делается радиокоагуляция мягкого неба. То есть с помощью радиоволны поднимается мягкое небо, и пациент перестает храпеть, как раньше. Это не именно только храп лечится, лечится механический ринит с помощью цилон-коагуляции. Операция проводится амбулаторно под местной анестезией. По времени она займет 10-15 минут. Почти противопоказаний никаких нет к этой процедуре. Конечно, надо устранять лишний вес и контролировать артериальное давление. Существуют правила для профилактики храпа. Во-первых, необходимо контролировать вес, поскольку ожирение часто сопровождается храпом. Во-вторых, воздержитесь от курения и приема алкоголя перед сном. В-третьих, не злоупотребляйте снотворными препаратами. И, наконец, постарайтесь приучить себя спать на боку, а не на спине. В медицинском центре МАРТ представлено 3 направления – стоматология, отоларингология и косметология. Также прием ведут сосудистый хирург, детский ортопед и травматолог. Улица Аделя Кутуи, 16. Телефон 295 69 02.